Я думаю, игра всем понравилась. Мне, в принципе, в первую, наверное, очередь, потому что сегодня были выполнены очень многие установки и достучались до игроков. Вы знаете нашу статистику. Мы забиваем в среднем 67 очков. Нам забивают 72. Мы сегодня забили 69, нам забили 67. от защиты мы отыграли. Вы видели, какие были глупые ошибки в конце, неоправданные и на нервах. И нет им объяснений и для, меня, и для меня и в первую очередь. И, может быть, моя была там ошибка на концовку. Может, двумя первыми номерами надо было играть. То есть я не снимаю никакой ответственности. Но мы компенсировали это все хорошей игрой в защите. Вот, и вы видели, сегодня была команда. Даже те трудные минуты, когда эти были ошибки, не было такого перехождения на личности, а был конструктивный разговор. Ребята собрались, ребята, давайте сыграем. И в этом плане мне команда понравилась. И зрители получили, наверное, большое удовольствие.

То есть, если вы вспомните, трехочковые пропустили начали играть в ответ трехочковыми. Не было командной игры, каждый пытался. Наша проблема. Он говорит, выйду, я забью. Один, второй, третий промах и все. Уже потеряли мы его, то преимущество, которое мы имели. Вы видели, мы его плавно, плавно, плавно всю игру теряли. Вот. Единственное, что меня радует, что в концовке мы собрались, и при минус пяти, или шести даже, но вот собрались и смогли дать бой. Это та гаверла, которую вы знаете, любите и на которую вы ходите. Вот. До этого у нас не было таких моментов, когда мы проигрывали игру и на зубах вырывали, за счет защиты, воровали победу. Поэтому это позитивный плюс, который, я думаю, что для нас. Нас подтолкнет, и ребята поймут, что от них хотят. Предостание тайм-аут, когда был холм Макнайта на Мишулице. Было ваше решение? Нет, мы сидели. Вначале я хотел фалить, да. Ребята говорят, тренер, мы защитимся. И в первую очередь, первый, кто это говорил, Макнайт. Он говорит, не, я говорю, давайте быстрый фол, у нас есть атака, я хочу, чтобы у нас была атака, и мы контролировали этот результат, а не зависели от случайного там трехочкового там или еще какого-то. Мишула может забить трехочковый, он в сборной забивал такие мячи на последних секундах, поэтому ну, вот получилось так, как я хотел, да. Вот, комбинация ну, пришла так последняя комбинация была вывести Макнайта, оставить его один в один. И вы видели, не, не получил мяч, получил мяч Волферов вернул его Макнайту. То есть то, что было говорено на тайм-ауте, было выполнено. Раньше вы помните, получил мяч, последние секунды, глаза, а, я спасу. Сегодня было все сделано, как оно надо. Да, какое-то везение, какая-то удача была, способствовала. Пром Промахи Мишулы тоже. Ну, это баскетбол. <связать> ну, поздравляю команду с победой. Это была нелегкая, валидольная такая концовка. Много потерь допустили в конце. Начали, в принципе, неплохо, потом они догнали нас. Ну, в конце дожали на морально-волевых. Спасибо болельщикам, которые в конце, в трудную минуту при этих штрафных мишуланах поддержали, сбили, наверное, ему прицел какой-то. И просто спасибо всем за игру, спасибо болельщикам, спасибо команде. Мы будем также продолжать. Верьте в нас.